А ну-ка давай, гражданин. Мотор 5С. Сначала вот этот гул. Может, кого-то беспокоит. Закрываем сопло, Закрываем сопло. накрываем чайник. Слушаем. Сейчас зажужжит. Слышно, да, я думаю, звук этот? Вытаскиваем щуп. Прям камера сюда подведешь и шикнет. Давай. Оба. Может, кому-то будет это видео полезно. Всему виной вот этот клапан. Его кто-то поставил новый, скорее всего, уже не рабочий. В правильную сторону работает. Да, клапан не работает. Слышите, опять чик. Оба. Может, кому-то будет это видео полезным. Всем спасибо, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Мотор 5С, ну, эсовская серия.